Сексуальний таким ми запам'ятали його 90-х років. Таким він і залишився в серцях жінок України і жінок пострадянського простору. Але сьогодні він став трохи старшим. Сьогодні легенда пострадянської стради святкує свій 37-й день народження. І вже за мить ми будемо поздравляти, влада. Особиста влада Сташевського. Ну а поки що, для всіх шанувальників творчості талановитого виконавця ми даруємо цей кліп. Завсім не приході, штоп не делать больше зла, в горівки. Я теперь совсем другой, ждал тебя последний раз. i І, звісно, здебільшого прихильниці цього красення гукаєте подруг з фан-клубів 90-х років. Ви його зараз побачите, ви його зараз почуєте. Він наживо у сніданку з 1+, плюс 90 Легенда Влад Сташевський Влад, доброго утра! Доброе утро всім, хто нас відіти Влад, Ну от ці душі. От всей души, от нас всех, снеданку за дым плюс Украины. Будь молодцом, человеком а, с большой буквы, а, мужественным, за что тебя собственно и полюбили миллионы женщин, ну и про простого человеческого спокойствия. С днем рождения поздравляю тебя! Вся Украина! Спасибо огромное за теплые слова. Всегда приятно находиться в Украине в свою очередь, пользуясь случаем. Всех с праздником, всех с крещением. С крещением. А, Христос крещается в Рите Иордании, в Днепре також. Влад, ну а вот скажи, как оно, с высоты вот сегодняшнего полета а, чувствуется жизнь твоя? А, ты уже ближе к 40 или пока еще 30-летний? Да нет, я ощущаю себя на 25, а вообще ближе к 40, да. Ну это значит ближе к мудрости, наверное? Ну все-таки считаю, что да, я на пути. Nee. Влад, а, в, э, очень интересно всем и обязательно, наверное, нас процитируют, тебя процитируют. Это очень важно, а, потому что мы не так часто тебя можем видеть, слышать. А на сегодняшний день, что с тобой сейчас происходит? Как сложилась а, твоя жизнь за последние годы? Доскладывается да все прекрасно. Подрастает сын Тимофей, которому скоро три года. А, что касается каких-то планов то они а, ежемесячные, а, что -то, то, что называется графиком работы. А, собственно, все замечательно, все прекрасно, песни любят. Влад, Влад, ну и э, в честь, конечно же, своего дня рождения и в честь своих поклонниц Украины, спой, пожалуйста, песню «Я не буду тебя больше ждать». Или что-нибудь другое, нас свой лад. как говорится, что, чем душа поет сейчас сегодня? Только-только было у вас в эфире. Она была, но дело в том, что как голос звучит сейчас, Влада, это очень важно. Неважно, не хочешь вот эту это, песню другую? Вот, вот это вот помните, да? если если вспомните, о какой песне идет речь, пока я начну, да, можешь подхватить: Замерзли поздние цветы, и город заметает снег. Отмерят древние часы моей любви. Короткий век тебя не смог остановить. Нет, ничего пока не вспоминаешь? Дальше, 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 дальше. Я кричал, постой, любви моей порвалась нить. Иди. Ты не со мной, ты не со, со мной. И нет у меня друзей, и нет, и нет врагов. Меня уже Н никто, никто не, ждет. не ждет. Лишь только эхо горьких слов. Любовь здесь больше Ты не, не живет. живет. Ну и так далее. <laughs> нет, у меня друзей нет врагов. Меня здесь никто не ждет. Влад, чтобы тебя всегда ждали. Что тебя... Так, это я, это я не к Украине, это просто Я Пишу, помню, а... ты одна из песен, а, которые которой ты начинал, начинал свою собственную карьеру. Вот. А, самое главное, чтобы у тебя были всегда друзья, а, как минимум, а, врагов, а если они есть, пускай они учат чему-то. Это самое главное, Влад. Вот. Ну и, конечно же, если будешь в Украине, в Киеве, приезжай на один плюс один с недавно за 1 плюс один, будем всегда тебя ждать, и очень будет с тобой интересно пообщаться. С удовольствием, спасибо. С днем рождения! Влад Сташевский был на прямом звездку с неданку Зудин Песудин. Сегодня ему 37 лет. И, как видите, просто людина не змей.